После масштабного ремонта вновь открылся корпус экономического факультета Чувашского госуниверситета. Последний раз капремонт здания 1964 года постройки проводился больше 20 лет назад. Теперь же оно кардинально изменилось, полностью отремонтированы и укомплектованы новой мебелью учебной аудитории 2, 3 и 4 этажей. Компьютерные классы получили современное высокотехнологичное оснащение. Почти 3000 квадратных метров многофункционального учебного пространства уже переданы в полное распоряжение студентов. На торжественную церемонию открытия корпуса приехал глава региона Олег Николаев. Вместе с ним по обновленным коридорам прошла и наша съемочная группа. На обновление здания экономического факультета ВУЗ потратил 25 миллионов рублей. В 2018 и 2019 годах провели работы на первом этаже, но полностью капитальный ремонт завершился только сейчас, когда преобразился уже весь корпус. Студенты переступили порог учебного заведения на прошлой неделе. До этого, начиная с сентября, они обучались дистанционно. Обновленные аудитории и коридоры, современная техника и новая мебель – все это будущие экономисты уже оценили. Мне все очень нравится. Нравится, что сейчас отремонтирован не только первый этаж, но и все остальные этажи. Все атмосферно, по-современному, и появляется желание учиться еще больше. Сегодня экономический факультет – это 22 учебные аудитории, 4 компьютерных класса, научно-исследовательская лаборатория. Примечательно, что к обновлению интерьера помещений приложили руку и сами студенты. Студенты, в том числе и я, и весь актив моего факультета принимали активное участие в разработке дизайна, так скажем, для нашего же факультета. То есть все, что мы сейчас можем наблюдать в стенах самого факультета, в аудиториях, в спортзале, в буфете, к этому всему приложили руки студенты. Ну и как преобразование вам? Веселее стало? Ну от этого приятнее учиться? Знания сами не идут или как? Или все-таки приходится напрягаться? Ну легче, да? Все. Это главное. Руководителю региона, который сам является выпускником экономического факультета, презентовали студенческий проект «Биометрический терминал с тепловизором». Это уникальное бесконтактное устройство, которое распознает лица, измеряет температуру и проверяет наличие маски. Несколько таких терминалов уже разместили на входе в некоторые корпуса вуза. По завершении пандемии их можно будет использовать для контроля доступа. Также Олег Николаев ознакомился с работой бизнес-инкубатора, спортивного зала, кафетерия и лектория «Точки кипения». Создание таких пространств современных, насыщенных, содержательных, позволяющих не просто получать теоретические знания, но и нарабатывать прикладные навыки, которые, может, даже более важны, это очень важно. Очень важно для того, чтобы сегодня, с одной стороны, идти в ногу со временем, с другой стороны, уже на выходе быть специалистом, если не высокого класса, то как минимум специалистом, который способен решать те задачи, которые нужны на том или ином месте. Заниматься в новых аудиториях студенты будут до конца этой недели. С 30 октября по 7 ноября дистанционное обучение. Вернется университет к обычному режиму работы после снятия ограничений. Михаил Нагоркин, Елена Дмитриева, Вадим Владимиров, Вести Чувашия.